Сегодня я произведу за вас, за всех салют из того, что у нас есть в наличии. Делается это даже без патронов. И в Великую Отечественную войну, и во всех войнах, последующих, предыдущих, было одно правило. Когда нельзя отдавать почести выстрелами, производился холостой спуск оружия. Когда мало патронов, когда нельзя издавать лишних звуков, это используется. И начнем мы с вами с самого узнаваемого оружия Великой Отечественной войны — автомат ППШ. Чем был замечателен? В диске целый 71 патрон. В чем его минус? 71 патрон незнающий боец выпускал за 4 секунды. Если переводчик огня он устанавливал на автоматический огонь, а не на одиночный, в любой стрессовой ситуации происходило следующее. После щелчка затвора раз, напомню, 4 секунды. Раз, и два, и три, 4. Магазин пуст. Чтобы наполнить его штатным количеством патронов, надо время. Конечно, у бойца штатно было 2 магазина, но, поверьте, задача эта нетривиальна. В следующих видах мы попытаемся это показать. Итак, холостой спуск. Не все сейчас помнят, что автомат ППШ использовался не только с магазином барабанного типа, как это называется, но и с магазином секторного типа. Почему? Снаряженный патронами магазин весит почти 2 килограмма. Перезарядить секторный магазин можно в полевых условиях. Еще раз, холостой спуск затвора уже с непривычным нам секторным магазином. Следующее оружие. Полностью винтовку Мосина в таких условиях не показать. Мы ее ближайшего родственника покажем. Это карабин Мосина. Надежное, хорошее оружие. Одна беда. Заряжался из обоймы. Соответственно, всего 5 патронов. И дальше, после 5 патронов, надо было производить перезаряд. Соответственно, скорострельность винтовки Мосина и ее ближайших родственников, назовем это так, была очень невелика, даже по тем временам. Что интересно, у нас карабин, вот который я показал, он уже с примкнутым штыком. Пожалуйста. Это значит, что карабин модификации 1944 года. До этого были карабины без всяких штыков, потому что вооружались в основном связисты, артиллеристы, то есть у кого выполнение задачи не связано напрямую с ведением боя и требует определенной подвижности. Салют. Дальше зарядка. Следующее из винтовок, нелюбимое в войсках, но достаточно интересное оружие по тем временам, это винтовка СВТ.
автоматическая. Предохранитель одновременно позволял ее превратить в легкий пулемет. Почему? Два режима ведения огня на самом деле. Это по одиночному выстрелу, и можно было, поставив переключатель, он же предохранитель, в положении, все 10 патронов из отъемного магазина выпустить за одно нажатие. Раз, два, три и так далее. Снаряжалась магазином. В отличие от винтовки Мосина, магазин можно было действительно перезарядить легко и во время боя. То есть это делалось так же, как в большинстве современных магазинов. По несколько патронов вставлялось. Всего их, напомню, в магазине было 10. И потом с любой желаемой скоростью они выпускались. Всегда пример привожу, что первая компания военная, в которой использовалась СВТ и ее предшественник АВТ, это была финская компания. И подразделения, когда столкнулись с этой винтовкой, в своих рапортах писали, что мы столкнулись с подразделениями русских, полностью вооруженных пулеметами. Салют. Следующее оружие, даже к началу Великой Отечественной, было достаточно хорошо изучено, но тоже очень хорошо себя проявил. Знакомый многим пулемет Дегтярева. Что интересно, для современных пулеметов его магазин содержит ужасно мало патронов. Только 47. Магазин, как вы видите, неудобный. Перезаряжать его — это действительно задача нетривиальная. Чем хорош? А тем, что он пулемет, ручной. Второй тип пулемета в рабоче-крестьянской Красной Армии или в Советской Армии, называйте ее как хотите, был пулемет Максим. Этот пулемет весит в снаряженном виде около 12 килограммов. Вдумайтесь, пулемет Максим в боеготовом снаряжении, в боеготовом обличье весил 60 килограммов. Каждая коробка с лентой на 250 патронов еще 10 килограмм. А тут снаряженный пулемет чуть больше, чем коробка с патронами. Салют. Салют. Тут одна хитрость. Прежде чем нажать на спуск, надо нажать на постоянный предохранитель. Ну и самый лучший пистолет-пулемет Великой Отечественной войны, ну, по некоторым экспертным представлениям, это пистолет-пулемет Сударева. Вес почти вдвое меньше, чем у снаряженного ППШ. Скорострельность сравнима. Нет вообще переводчика огня одиночного. Но бойцы опытные умудрялись отсекать кратким нажатием на спусковой крючок по 2-3 патрона. Магазины, хотя и похожие с рожковым магазином, секторным магазином, пистолета-пулемета от Шпагина, но не взаимозаменяемые. Салют.